Татьяна Дионисия, Наталья, Иоанна Серафима, и рабов Божьих, Наталья, Георгия, Георгия, Наталья, Нины, Анны, Владимира, Анастасии, Марина, Дарья, Таисии, Татьяны, Геннадия, Софии, и рабов Божьих, всех здесь предстоящих и молящихся, посвятим храм всем, Ежу множество земли, это же вода и... Еще молимся за все братья и за все православные крестьяны. Услышанный Боже, Спаситель наш, упование все концы, Месячек море до речи, милостив, милостив, будь владыка весек наших и помилуй ныне. Милостив, Боже, человека любит Бог, неси, тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. По преступлению Владычества нашей Богородицы, Своим велением сердец помолимся. Пресвятая Богородица, Дева Владычица, Высшая Ангела, Архангелы, все Твари честнейшая, Ангельское великое удивление, пророческая высокая проповедь, апостольская преславная похвалу, святители из ряда украшения, мучеников крепкое утверждение, иноков спасительное наставление, постников неизнемогающее воздержание,
девствующих чистотой славы Матери, тихое веселье, младенца в мудрости и наказании, вдовицы, сиры, кормительницы, нагих одеяния, болящих здравия, пленников избавления, по морю плавающих тишину, обуреваемых небурное пристанище, блуждающих нетрудное наставница, путешествующих легкое прихождение, страждающихся благое покоящее, бедовсущих скорые заступницы, обидимых по крови и прибежище на не надеющихся надеяния, требующих помощницы, нищих неистощимое богатство, печальных пресное утешение, ненавидимых любовное смирение, грешников спасение к Богу присвоение, правоверных всех твердое ограждение, непобедимое поможение и заступление. Тобою нам, Владычица, невидимый видим быть, и Тебе мольбу приносим, Госпоже, грешней раби Твоей, по премилостивая и причудная, светоумного Царицы, росшая Царя Христа Бога нашего, живодавца всех от небесных, славимого земных и от земных, хвалимая, ангельский ум и светозарная звезда святых, пресвятейшая, Царица Цариц, Владычица всех тварей, Боголепная девица, нескверная невеста, палата Духа Пресвятаго, огненный престоле, невидимого царя, небесный киоте, на силу Слова Божия, внеобразная колесница, покоящая живого Бога, неизреченное составление плоти Христовой, гнездо орла небесного, горлица богогласная, голубица кроткая, тихая, незлобивая, мать и чадолюбивая, милости бездна развергающая, точу гнева Божия, неизмеримое глубино, неизреченная тайна, несведомое чудо, нерукотворенное церкви единого царя всех век, благоуханная кадила, честная багряница, боготканная порфира, душевный раю, живоносного сада отрасли, цвете прекрасный, процвешли нам небесное веселье, грозди спасения нашего, чаша царя небесного, в ней же растворись от Духа Святого вино, неисчерпаемое благодати, ходатайца закона, зачало истинной веры Христовы, непоколебимый столб и еретиков пагубы, мечу ярости Божия на Бога противных, бесов устрашения, во броне побеждения, христиан всех незложная, неложная хранительница и миром всего известное спасение, о всемилостивая Госпоже, Дева Владычице Богородице, услыши нас, молящихся Тебе, яви милость Твою на людей Твоих, моли Сына Своего, избавитесь нам от всякого зла и сохрани обитель, храм сей наш, и всякую обитель, и град, и страну, верных, и люди благочестно прибегающие, призывающие имя Твоим все святое, от всякие напасти, губительства, глада, труса, потопа огня, меча, нашествий, наплеменников, и междоусобные брани, от всяких болезней, от всякого обстояния, от всякого неустройства, да ни ранами, ни прещением, ни мором, ни всяким праведным гневом Божиим умалятся раби Твои, но соблюдай и спасай милостью Твоею, Госпоже, заны молящиеся и полезное воздухорастворение, ко времени благоплодного приношения нам даруй, облегчи, восстави и помилуй, премилостивая Владычице Богородице припетая, во всякой беде и нужде сущая, помяни рабы Твоя, и не презри слезы воздыхания нашего, и обнови нас благодатью Твоей милости, да со благодарением утешаемся, обретши Тебя помощницу, умилосердися, Госпоже Пречистая, на немощные люди Твоя надежда наша, рассеянная собери, заблудшие на путь правый в наставе, отпадшие от благочестивой отеческие веры паки возврати, старость поддержи, юные накажи, младенцы воспитай, прославя славящие Тя, изряднейшей церковь Сына Твоего соблюди, и сохрани в долготу дней, о милостивая и премилостивая Царица небеси и земли, Богородица Преснодева, ходатайством Твоим помилуй страну нашу, и воинство я, и вся православные христиане, сохраняющих под кровом милости Твоя,
ризою Твою честную защити и моли, из Тебе воплощегося без семени Христа Бога нашего, да припояш, да припояшет Ты свыше силою на все видимые и невидимые враги наши, на иноплеменники и единоплеменники, воюющие на нас, и на веру нашу православную. Спаси же и помилуй, Госпожа Великого Господина Отца нашего Кирилла, Святейшего Патриарха Московского и всея Руси, Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Германа, Митрополита Волгоградского и Камышинского, Преосвященной Митрополиты, Архиепископы и Епископы Православные, и Иерея же и диаконы, весь причет церковный, и весь монашеский чин, и вся правоверные люди, поклоняющиеся и молящиеся предчестную Твою иконою, презри на всех нас презрением милости волга Твоего заступления, воздвигни нас из глубины греховной, просвети очи сердечные ко зрению спасения, милостиво нам будет сде, и на страшном суде Сына Твоего нас умоли, приставшиеся во благочестие от жития сего рабы Твоя, вечной жизни со ангелы и архангелы, и со всеми святыми причти, да одесную Сына Твоего и Бога предстанут, и молитвою Твою исподобие вся православные христиане со Христом жити, и радости ангельские в небесных селениях наслаждайтесь. И боюсь, Госпоже, слава небесных, упования земных, Ты наша надежда и заступница всех притекающих к Тебе, и Твоя святая помощь и просящая, Ты молебница наша теплая, к Сыну Твоему и Богу нашему. Твоя матерняя молитва много может на умоление Владыке, и Твоим предстательством престолу благодати, пресвятых и животворящих его тайн, приступите дерзаем, аще недостойнее тем же, всечестный образ Твой, и рукою Твоею держимого Вседержителя, видящий на иконе, радуемся грешнее, со умилением припадающие, любовью сей целуем, чающие, Госпоже, Твоими святыми богоприятными молитвами дойти небесной бесконечной жизни, и не постыдно стать в день судный одесную Сына Твоего и Бога нашего, славяще Его купно, с обезначальным Отцем и пресвятым, благим, животворящим и насущным Духом во веки. Господи, храни меня, Господь, храни нас во всякую сеть и
Oh,
подожди.